И дальше он говорит, что врата ада эту идею никогда не сломают. Аминь. Аминь. Церковь априори а, предназначена быть победительницей. Аминь. Да, мы как церковь, мы можем претерпевать какие-то катаклизмы. Да, как церковь мы можем претерпевать какие-то гонения. Но, дорогие друзья, а, в этом зале есть люди намного старше, чем я. И наверняка вы уже поняли одну такую простую мысль, что как бы ни пытались сломить церковь, уничтожить идею церкви невозможно. Можно собрать здание церкви, правда? Можно разрушить храмы. Можно людей посадить в тюрьму, но саму идею о церкви уничтожить невозможно. И это еще раз подтверждает слава Господа нашего Иисуса Христа, что церковь, она по своей сути не победит. Аминь. Я хочу поздравить вас с этим ну, хорошим праздником. У вас сегодня день рождения. Happy business. Be happy. Будьте счастливы. И знаете, что в своей сути вы непобедимы. Чтобы вы не проходили в своей жизни, а врата ада вас не одолеют. Это не я придумал, это сам сказал Христос. А я думаю, что Христу можно доверять. Аминь. Аминь. И хочу вам передать привет, друзья, с Киева, церковь Эммануил, в лице всего нашего пасторского состава и в лице старшего пастора Виталия Безнука. Мы вас поздравляем. Мир вам, благодать, да умножится. Во имя Иисуса Христа. У меня немного времени, буду буквально краток, лаконичен, но, друзья, хочу поделиться сегодня с вами одной простой такой мыслью. Когда мы говорим о Евангелии, мы говорим о том, что надо благовествовать, у нас есть долги, с этим все нормально, мы понимаем, что мы как бы обязаны, да, но хочу вам дать вот такую идею. Можно я возьму микрофон? Мне так будет удобно. Спасибо. Аллилуйя. Mm -hmm. Слава Господу. Хочу вам подарить такую идею. Соломон Давидович, помните такого, да? Соломон Давидович, который написал книгу, притч. Ему принадлежат такие слова. Он говорит что от избытка сердца, помогите мне, говорят уста. А в этом контексте можно сказать, что от избытка сердца не только говорят уста, от избытка нашего сердца протекает вся наша жизнь. Мы можем с вами согласиться. То, что меня наполняет внутри, то, то что я ношу, я рано или поздно это буду воспроизводить. Друзья, хотите вы этого или нет, и я в том числе. Но Бог так устроил. Бог, Бог придумал такой закон жизни, что человек, э, он живет исключительно изнутри наружу. Еще раз я скажу, послушайте внимательно: человек живет изнутри наружу. И вот то, что только что говорили, э, вот эти вот слова поздравления. То, что имею, то, то, даю. Ты дашь то, что имеешь, и ты не можешь дать то, чего у тебя нет. Друзья, давайте мы посмотрим на птиц. У них перья растут изнутри, наружу. У рыб чешуя растет изнутри, наружу. И Соломон говорит следующий принцип, что наша жизнь, она проистекает изнутри, наружу. То есть нам нет смысла менять нашу внешнюю картинку, наш, наш фасад или нашу внешнюю жизнь. Нам есть смысл посмотреть, а что происходит внутри меня, что происходит во внутреннем моем человеке. И может, да, нужно поправить какие-то настройки, чтобы моя внешняя жизнь, она изменилась. А говоря о благовестии, хочу с вами поделиться такой простой мыслью. Когда мы говорим, что мы благовествуем о Христе, это, под, это подразумевает следующее, что мы любим Бога, правда? Мы любим Бога, и мы только что об этом говорили. И Бог любит нас. То есть у нас взаимная любовь с Богом. У нас с Ним счастливая любовь. Мы не переживаем несчастную любовь. Но у нас нет такого, знаете, что мы любим Бога, а Бог нас не любит. Вот мы э, достигаем Его, добиваемся Его расположения, как бы трудимся, приходим к церковь, даем деньги, молимся, постимся, приносим какие-то жертвы, ходим, посещаем разные мероприятия, добиваемся благорасположения, а Бог, знаете, вот как капризная невеста, если можно так сказать, ну не знаю, ну я подумаю. Ведь такого же нет. Правда? Писание говорит, что ибо так Бог вас любил. Это Он первый начал, друзья. Это не мы начали любить Бога. Это Он первый начал любить нас, прикасаться к нам, ну, открывать нам свою благость, милость, показывать свою доброту ну, со всех сторон и на всех языках нашей души говорить к нам, я люблю тебя. И слава Богу, что однажды нам хватило ума и ну, сказать, Господи, я тоже тебя люблю. И образовалась Взаимная любовь. Так вот, благовестие, друзья, это, я думаю, что это результат нашей взаимной любви, это результат наших взаимных отношений между Богом и человеком. Может быть, я повторяюсь, уже об этом говорили, но на мой взгляд хочу копнуть глубже. Что нам мешает говорить о Христе? Почему мы, когда мы благовествуем, вы не может быть, это я такой, может быть, это только в моей церкви такое было, но я заметил такую картину. Но когда мы говорим о Христе на улице, мы приблизительно говорим следующие слова. «Приди к Богу, Бог любит тебя». Бог любит каждых грешников и хочет простить их. И вот, знаете, вот такая лебединая песня, она просто льется с наших сердец. Мы поем какие-то евангелизационные песни, там, но взгляни на Голгофу, посмотри на крест, любовь Христа безмерно велика. И вот мы представляем Бога в самом, в самом таком лучшем свете, каком только можно себе представить. И слава Богу, что нам кто-то поверил. И давайте мы представим, что нам кто-то поверил. Да, вот мы кого-то развели, если можно так сказать. Извините за жаргон. Мы кому-то вот продали этот продукт, ну, который называется Евангелие, да? Ведь мы как, э, мы как благовестники, если можно так сравнить, мы продаем этот продукт, который называется Евангелие. И то, как мы его преподносим, то, как мы его рекламируем, нашего Господа, люди нам верят или не верят. Но вам когда-нибудь пытались, скажем так, ну, мягко продать какой-то китайский набор ложек по нереально завышенной цене, ну, по крайней мере, в Киеве это везде. Какие-то, ну, какие-то, постоянно какое-то барахло тебе пытаются продать. И ты понимаешь, что этот товар, он не соответствует той цене, э, ну, которую тебе предлагают. Ты бы даже бесплатно его не взял, потому что это хлам, это просто гамбич, это мусор. А, но когда ты понимаешь, что товар стоит, ты уже начинаешь слышать, правда, слушать и начинаешь торговаться. Точно так же и в Евангелии. Когда мы преподносим это правильно, то люди нас начинают слышать. И давайте мы представим, что кто-то нам поверил. Мы спели пару песен, мы сказали, Бог любит, Бог прощает, Бог добрый, Бог классный. Посмотри на меня, станешь как я. Аллилуйя, пошли со мной. Хорошо, пошли. И вдруг такой человек приходит в церковь. И вот тут вот начинается конфликт, друзья. Тут вот начинается диссонанс. Есть, ну, если можно так сказать то, что он слышал на улице про Бога, часто в церкви он слышит абсолютно другое. Когда он стал верующим, он слышит приблизительно следующее. Теперь, когда ты стал верующим, то есть в кавычках ты попал, ты попал, теперь, ну, у Бога к тебе есть определенные требования. Есть определенная такая вот 99 ступени шаулиния, Которые ты должен проползти на коленях, и если ты их не проползешь, то у Бога, у нашего Бога не все в порядке с нервами, Он что-то любит злиться на всех людей. Он, чуть что не так, Он сразу же посылает тебе болезнь, чуть что не так, сразу же у тебя почему-то колеса снимают во дворе, но это же, это Бог, Бог терпел, и нам велел. и так в сердце такого человека возникает конфликт. Я слышу Евангелие на улице, то есть, друзья, может быть у вас такого не было, но я сталкивался с таким, что если откровенно говорит, мы обманываем людей, мы даем им неправильный образ Божий. Мы говорим на улице картинку красивую, но приходя в церковь, люди сталкиваются абсолютно с другим Господом, о котором они не слышали на улице. Я сегодня предлагаю нам посмотреть на благовестие или посмотреть на причину нашего благовестия, на причину нашего послания, как, как на проблему образа Божьего. Какой образ Божий мы носим в нашем сердце? Друзья, ведь именно образ Божий, он, у нас, будет, он у нас будет, он внутри нас будет формировать определенную модель поведения. Образ Божий, он будет внутри нас а, формировать определенное отношение к людям. Образ Божий. А, ну, давайте не будем далеко ходить. Возьмите любую любую традиционную церковь, но по крайней мере это я такой. Я буду говорить за себя. Когда я постоянно вижу, знаете, а, женщину с нимбом на голове, и она держит маленького такого немощного ребенка, Иисуса, это есть образ Божий. И я смотрю на этого маленького ребенка, и я думаю, чем этот малыш может мне помочь? Я не критикую сейчас никого, но я говорю, именно образ Божий, он формирует наше отношение к Богу. Друзья, ну давайте мы будем говорить правду, какой наш Бог. Мы знаем, что наш Бог, Он не остался висеть на кресте. Аминь. Аминь. Давайте мы будем помнить, что после голгофа произошло воскресение. Аминь. Именно воскресение это было, это был ну смысл э, прихода Иисуса Христа на эту землю. Не сама его смерть, потому что до Иисуса Христа умирало тоже много праведников. Но именно воскресение Иисуса Христа из мертвых расставило все точки над «и». И именно воскресший Христос, Христос во славе, это исправленный образ Божий. Аминь. Христос, который ну, восседает по правую руку Отца, Христос, который во славе. Не, не Христос, который замученный, который постоянно истекает кровью и которому самому нужна помощь. Друзья, и когда, я думаю, что когда мы как церковь или как христиане мы преподносим неправильный образ Божий людям, у людей формиру... формируется убеждение, верование. И определенным образом они строят свои отношения с Богом. Но хочу сказать, что, друзья, кто показ... ну, как бы хочу задать вопрос. Кто нам показал правильную картину Бога? Какой Бог на самом деле? Давайте мы откроем Писание. Писание, послание к евреям. Мне так нравится, как Павел здесь пишет. Послание к Евреям. Послание к Евреям, первая глава. Я буду читать с современного перевода. Если вам удобно, можете для себя высветить. Сильно, сильно, дальний, сильно, сильно, сильно дальний, перевод. Вот. Послание к Евреям, первая глава, третий стих. Смотрите, что говорит Павел. Ну, Думаю, что Павел это писал. Очень похоже, по крайней мере. Сын есть сияние Божьей славы. Сын есть сияние Божьей славы. И дальше автор пишет, и отпечаток самой Его сущности. Иисус Христос! Это отпечаток, это оттиск самой сущности Господа нашего. Аминь. Он управляет Вселенной своим могучим Словом. Совершив очищение грехов, Он сел по правую руку Божественного величия в небесах, став настолько выше ангелов, насколько имя унаследовано им выше всех имен. Аминь. Аминь. Друзья мои, послание к евреям, оно прямо, оно прямо говорит нам о том, что Иисус Христос – это точная, это правильная картина, это правильный образ Бога в нашей жизни. И говоря о Евангелии, друзья, мы должны правильно понимать, что когда мы проповедуем прощение, когда он проповедует милость Иисуса Христа, ну, к людям этого мира, к мирским людям, к светским людям, ну, грешникам, да, если можно так сказать. А мы должны понимать, что эта милость она не закончилась на улице, эта милость она продолжается тоже в церкви. Иисус Христос это правильная картина Господа. Иисус Христос, это, как сказал э, автор послания, это отпечаток самой Его сущности. Разбирая вопрос образа Божьего, какой же Бог на самом деле? Что у него в голове по отношению ко мне? Какие его мысли? Можно ли Ему доверять? Ведь каждый из вас сталкивался с, ну, с разными вопросами в жизни. У кого-то из вас болели дети. Ну, и вы молились, и так выходило, что не приходило сразу же исцеление. Возникал ли у вас вопрос, Бог, а ты вообще меня слышишь? Почему так происходит? Ну, случалось ли с вами, что у вас украли кошелек, вы, вы куда-то ехали, и вот так вот случилось, что ну, у вас украли деньги. И сразу же первая мысль, Бог, ты вообще на своем месте, ты что там, заснул? Ну, где моя охрана? И как бы мы должны понимать, что мы можем переживать и мы можем сталкиваться с разного рода вещами в нашей жизни, но которые мы не планировали, друзья. И я хочу забегая наперед сказать, и эти вещи иногда не планировал даже сам Бог. Но а, мы должны быть укоренены и утверждены в следующем, что Иисус Христос это правильный образ Божий, что Иисус Христос, будучи на земле, показал нам пример самого Отца. И Он пришел со следующими словами и сказал, «Я пришел на эту землю, чтобы дать вам, не чтобы забрать, а чтобы дать вам жизнь». Мы, когда говорим «жизнь с избытком», мы почему-то думаем, что это только касается материальной стороны. Но на самом деле, давайте мы посмотрим на, на само понятие «жизнь» шире, глубже, избыток жизни. Избыток жизни, не просто избыток моих финансов, но избыток жизни. Иисус Христос, когда пришел на эту землю, Он никому, Он никому никогда не подкинул никакую болезнь. Правда? Он, никого, Он никому не сказал, да, будь ты проклят, потому что ты не хочешь служить мое послание. Я тебя исключаю из членов моей команды. Христос никогда никому такого ничего не говорил. Поэтому мы должны понять, что, ну. Бог? Какие Его замыслы? Что в Его сердце по отношению ко мне? Нам в этом поможет разобраться именно правильная картина Бога. А это и есть Иисус Христос. Друзья, когда с нами случаются какие-то такие нехорошие вещи, неправильные вещи, допустим, ну я скажу о себе, то есть у меня был буквально вот на прошлой неделе такой простой случай. Меня Скажу честно, вот как есть, да, я закон жизни, меня хотели развести на, на хорошую сумму денег, там, на 300 долларов, допустим. И почти все, у, почти все у людей получилось. Почти. Но слава Богу за Бога. Если бы не Бог, то не дай Бог. И знаете, я ехал в сердце своем, и точно так же, как и вы, но у меня к Богу был такой вопрос. Боже, ну почему? Где вот, где вот эта вот наклейка? Почему она не работает? Объект под охраной ангелов». Ну, почему вот в жизни случаются такие вещи? И Дух Святой мне напомнил одно простое место Писания, когда написана характеристика о сатане. То сатана пришел для того, чтобы, две точки, украсть первое, потом убить, и третье, погубить, просто стереть ну, с лица земли. Друзья, мы должны понимать, что мы живем в падшем мире. В этом мире, кроме Бога, есть еще дьявол. Кроме ангелов есть еще бесы. Да? И они недружелюбно настроены к нам. Поскольку однажды мы сказали, что мы признаем Иисуса Христа Господом и Спасителем. Но радостная вещь заключается в том, что Иисус сказал, в этом мире вы будете иметь определенные ну, переживания, скорби. Но там не стоит точка, в этом стихе, там стоит закатая. Но! Но он продолжает мысль. Он нас не оставляет наедине со своими проблемами. Он нас не оставляет вот в такой патовой ситуации, когда у нас, знаете, сплошная безнадега, и нам некому идти, и мы уже сидим на антидепрессантах. Но он говорит, но, продолжая мысль, мужайтесь, укрепитесь. Это еще не конец. Ну, не сдавайтесь, не выкидывайте белый флаг, потому что я победил Не ты победил этот мир, это он победил этот мир. И радостная новость заключается в том, что мы, друзья, как церковь, мы можем пользоваться его победой для нас. Аминь! Вот такой Бог добрый, вот такой вот, ну, правильный, я бы хотел бы вам сегодня, если насколько это возможно, дать вам насколько у меня будет времени, и мое время уже подходит к концу, дать вам правильный образ Божий. Потому что именно образ Божий, на, насколько он правильный, он будет побуждать вас или говорить о Христе, или же постоянно играть в молчание. Я еще раз повторю то мысль, с которой я начал. Что жизнь так устроена. Бог так придумал, что мы живем исключительно изнутри наружу. От избытка сердца говорят уста. От избытка сердца делают руки, идут ноги, смотрят глаза. То, что наполняет меня, так я и буду жить. Я бы хотел, друзья, чтобы нас э, наполнил и переполнил правильный образ Божий. Чтобы в нашем сердце был правильный образ Бога. Чтобы, друзья, мы не боялись нашего Господа чтобы мы Его не стеснялись, чтобы мы настолько были укоренены и утверждены в любви Божией. Это молитва Павла. Вы помните, он пишет это в Ефейской церкви. Я молюсь, чтобы вы были укоренены и утверждены в любви Божией. Он говорит, я молюсь, чтобы вы пропитались этим откровением на всю свою жизнь. Простая мысль. Бог тебя любит. Бог на твоей стороне, друзья. Этого достаточно, чтобы прожить жизнь достойно. Этого достаточно, чтобы чтобы, дела, чтобы делать дела веры. Этого достаточно, чтобы делать подвиг веры. Этого достаточно, чтобы смело и с любовью говорить о Христе. Бог. Меня любит. И молитва Павла к Ефесянам говорит, я молюсь, чтобы вы познали глубину, широту, долготу, высоту любви Божией к вам, чтобы вы были укоренены и, и утверждены в том, что Христос Он за нас. Христос Он за нас. И апостол Павел в послании к Римлянам, 8 глава, в конце этой главы он пишет такие простые слова. Он как бы задает такой риторический вопрос. И я хочу его задать вам. Если Бог за нас, кто против нас? И Павел вышел, он там перечислил вот такой полный перечень разных обстоятельств, трудностей, личностей, духовных существ. Он говорит, все это ничто, это все пыль по сравнению с тем, как сильно меня любит Бог. Бог любит меня. Бог любит меня. И даже если меня пытаться разводить на деньги, Бог любит меня. И даже если я сегодня простыл, э, и я не могу сразу же получить чудо, чудо, мгновенное чудо исцеления, Бог любит меня. И даже если не все в порядке сегодня в моей семье, Бог любит меня. И даже если у меня не все получается в жизни, Бог любит меня. И даже если я упал, Бог любит меня, Бог любит меня, Бог любит меня. Это фундаментальное откровение, которое как спасательный круг удержит тебя на плаву этой жизни, чтобы ты не утонул. Аминь. Самая, как бы, самая большая задача у дьявола – это пошатнуть твою веру то, что Бог на твоей стороне. Если ему удастся, не дай Бог, внушить эту мысль, что однажды Бог прогневался на тебя, что ты не приходить в Его присутствие, что ты больше уже не имеешь права иметь с Ним отношения, послушай, Ему удастся просто загнать тебя в осуждение и отделить тебя от Бога и увести прямо в грех. Это была проблема Адама. Дьяволу удалось исказить образ Божий в сердце первых людей. Они начали бояться Бога. Образ Божий сразу же начал быть искаженным. И Бог его спрашивает, Адам, где ты? Бог его выводит как бы на разговор, давай поговорим. Пока мы еще не поздно. Адам, не ел ты, но реакция первых людей, они начали прятаться, они начали бояться. И я вам больше скажу, Адам, он так и не покаялся перед Богом. У Адама не было покаяния перед Богом. Но Писание говорит, что пришел Христос, это второй Адам, который за свой счет, за счет своей жизни принял вас и вел вас в Дарство Небесное. И открыл вам от страха. Я уже почти заканчиваю. Хочу еще, как бы, один пример из Писания. На самом деле, этих мест в Писании очень много. И вы помните эту историю, когда Фома, по-моему, пришел к Иисусу Христу и говорит, «Христос, покажи нам Отца, и с нас достаточно». Филипп, Филипп да. Филипп, я помню, это. Филипп, Фома. Пом помните, что говорит ему Христос? Христос ему говорит от имени Отца. Христос ему говорит Филипп. Я столько с вами, и ты меня не видел. Иисус Христос, это есть полная картина Бога. Это есть правильный образ Божий. Друзья, я хочу вдохновить вас. Давайте будем познавать Христа, Его благость, Его милость, Его доброту к нам. И избыток нашего сердца, Он переполнится желанием говорить людям, о любви нашего Господа, друзья, мы не сможем молчать, нам, нас невозможно будет удержать, когда мы узнаем, как сильно любит нас Бог. Аминь. Аминь. Не просто, когда мы будем знать Его, ну, Его какие-то характеристики всемогущие, трансцендентные, имманентные и так далее, и тому подобное. Но когда мы лично переживем Его благость, Его милость, Его любовь, Друзья, тогда у нас не будет стоять вопрос цены, мы не будем с ним торговаться, служить, не служить, давать не давать, жертвовать, не жертвовать. Вспомните Марию Магдалину, сколько она пожертвовала этого масла, сколько она вывела. По современным подсчетам там несколько тысяч долларов было. Почему она это, это, это сделала? Я закончил. Осознанная, осознанная милость, она ведет к жертвенной жизни перед Богом. Она осознала, сколько ей проще. Она осознала, как сильно ее любит Бог. И эта любовь расцепила ее сердце. Послушайте, я вдохновляю вас. Давайте мы будем познавать Христа. Давайте мы... Может быть, ты забыл, сколько тебе проще. Может быть, тебе нужно наполнить. Может, может быть, тебе нужно обновить покаяние, чтобы ты вспомнил, откуда тебя взял Бог, чтобы снова а, слезы радости, переживания не потекли из твоего сердца, и твоя душа, она наполнилась благодарностью. Друзья, когда мы будем помнить, сколько нам прощено, мы не сможем об этом молчать. Итак, от избытка сердца говорят уста. Я благословляю вас, пускай мир Божий, который выше всякого ума. Он сегодня наполнит ваше сердца. Господи, мы молимся, давайте мы встанем. Мы благословляем Твое сотворение.